Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, ставим каподастр на четвертом ладу. У нас будет три аккорда. Е-М, Д и С. Можешь, кстати, просто боем сыграть. Вниз, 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 вверх. То есть вот такая простая версия. Это будет Е-М, Д, С и опять Д. Итак, ну, может, поинтереснее, давайте разберем. Ставим ЕМ, это будет на пятой и четвертой струне шестой лад. И на первой струне зажимаем седьмой лад. Играем такой перебор. Шестую и первую вместе, потом третью, вторую, первую. Ставим аккорд D на первой и третьей струне шестой лад, на второй струне седьмой лад. Играем тот же самый перебор, только вместо шестой струны в самом начале четвертой. То есть 4 плюс 1, потом 3, 2, 1. Ставим С на 5 струне 7 лад, на 4 струне 6 лад, на 2 струне 5 лад. Играем 5-ю, 1-ю вместе, 3-ю, 2-ю, 1-ю. Потом опять ставим аккорд D. Играем то же самое. Можно тот же самый перебор сыграть, а можно в конце, вот вы играете 4-ю, 1-ю вместе, 3-ю, 2-ю. И на первой струне сделать вот так. То есть дернуть сначала открытый лад, ну, открытую струну. И потом вбить палец на шестом ладу. Звучит это вот так. И начать заново. Так вот, два раза играем вступление. Потом тоже, это тоже все вступление, только уже такая более интересная часть. Давайте тоже ее разберем. Тут мы ставим ЕМ и на первой струне также седьмой лад. Играем шестую, вторую, первую вместе, третью отдельно. Теперь с первой струны убираем палец. Играем первую и вторую вместе. На первой струне зажимаем шестой лад. Играем первую и вторую вместе. Теперь зажимаем аккорд D. И на первой струне зажимаем седьмой лад. То есть вот еще мизинцем. Играем первую, вторую и четвертую вместе. Потом 3, 2, 1. Если оба аккорда склеить, получается вот так. Теперь зажимаем такой аккорд на пятой струне седьмой лад, ставим барре на девятом ладу, это будет на первые четыре струны, на первую, вторую, третью, четвертую, вот так барре ставим, и на первой струне одиннадцатый лад. Дергаем вместе пятую, первую, вторую, третью. Потом убираем палец с 11-го лада и опять дергаем 5-ю, 1-ю, 2-ю, 3-ю. И в конце можно вниз-вверх сыграть. Получается вот так. Теперь ставим D и на первой струне 7-й лад. Дергаем 1-ю, 2-ю, 3-ю, 4-ю вместе. Убираем с 7-го лада палец, вот этот мизинец. Что же дернуть, и опять дергаем первую, вторую, третью, четвертую. Получается вот так. В конце тоже можно сыграть вниз-вверх, но как лучше сделать? Вниз вы играете седьмой лад, вверх шестой лад. То есть получается вот так. Если все склеить, то выходит вот так. Потом играем заново, все то же самое. Тут то же самое. А вот D чуть-чуть по-другому. Мы ставим барре на 11-м ладу, на 1-й, 2-й и 3-й струне. И на 1-й струне зажимаем 12-й лад. Дергаем 1-ю, 2-ю, 3-ю и 4-ю вместе.
Убираем палец с 12-го лада, дергаем 1-й, 2-й, 3-й, 4-й вместе. И в конце вниз вверх. И тут уже начинается текст. Мы уже можем обычным перебором сыграть, как вступление. Ну, можно также чуть-чуть бой вставить. Вот вы играете. Тогда нужно вот так сделать. Играем как в самое начало песни. То есть шестую и первую, вот поставили ЕМ, играем шестую и первую вместе, потом третью, вторую, и вместо первой мы бьем вниз-вверх. То есть получается вот так. И так все аккорды. Вот D то же самое. Соответственно, так уже можно петь под такой аккомпанемент. В целом, вот вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока!